Это мое второе видео. Сегодня я выкладывал уже первое. Получается, я сегодня буду обозревать Шаукана алмазного, завоевателя. Покажу бруталити. Вот бруталити это, кстати, то, из-за чего все этого Шаукана и хотят. Сейчас я покажу это бруталити. Но оно классное. Понимаете, чтобы сделать бруталити за Скорпиона, за Сабзиру, нужна снаряга. А тут не надо никакой снаряги. Я поставил там, получается, на него молот гнева и шлем Шаукана. Но это никак не повлияет. Это не нужно вообще никак. Это я поставил, чтобы была 4-я шкала силы. Его снаряга, скажу правда, очень классная. Мне нравится. Так, сейчас у меня загрузится. Все, теперь смотрите просто. Вот, смотрите, я сейчас попробую. Так, блин, лагает опять. Радуйтесь, потому что... Ну вот просто посмотрите. Все, хил. Все, я нахилился. Второй спецприем. Сейчас брутально будет. Бей, давай. Да блин. Ну, в общем, это надо... Сейчас я еще, короче, попробую. Я на него стоит нет. Получается, ну, то, что вот он говорит, забыл, как это называется, елки-палки. В общем, сейчас я еще раз попробую. Так. В следующем видео я покажу свою коллекцию или как правильно фармить душу, что делать, чтобы фармить душу. Если вам интересно, опять же, напишите в комментариях. Вот сейчас тоже все бруталити покажу. Рентген долго. Рентген долго копиться не будет. Это вообще не нужно. Так, вот, все, он накопился. Сейчас. Блин! Он на меня морозилку наложил. Ну ничего страшного. Ё-моё, как эта морозилка-то жестко. Это жопа, все. Это капец. Так, садись.
еще можно и на милину вампирку сделать, потому что этот персонаж опять же тоже классный. Бессмертие, вот она опять хилится. Сейчас опять хилку включим. Вот. Все. То есть хороший персонаж, что сказать. Шансун тоже неплохой. Outstanding. Ну, не, у меня тоже стоит. Нет, там вторая, кажется. Говорит, она ничего у меня нету. Так. Вот сейчас я 100% покажу. Ну, Шаукан, как вы видите, хороший персонаж. Второй спецприем у него и так много дамагу наносит. Но это классно, когда, например, смотрите, вот вам попался кто-то, тот, кто в 2 раза сильнее вас. Вы взяли самого сильного персонажа и вот получаете Шаукана, да? Пусть он у вас будет без слияния, без ничего. Вообще вот 1-го уровня вообще, нет, 5-го уровня, если даже будет. Вы его просто взяли и вы сразу делаете фаталити. Все. Никакой снаряги для этого не надо. Вообще никакой. Необычный никакой. Офигенный персонаж. Опять нам этот рейдом. Ну, еще Шаукан тоже против нас попал. Мне почему-то хочется сделать бруталити на Шаукана, блин. Сильный очень рейдом. Я вас советую, предлагаю оглушить, сделать перспективу. Блин, я забыл, он хилится. Вот рентген. Он очень красивый. Посмотрите просто. Ну, нафиг. Блин. Жестко прям. Очень жестко. А теперь, ну это у всех есть. Ну выключишь. Капец, теперь надо всех, чтобы все умерли, конечно. Ну ладно, пусть убирают. Давай, мочи. Ну замочи уже его, а. Давайте сразу, блин. Ладно, пусть его замочит. Если даже я проиграю... Я понял, кажется, на рентген какой-то. Бруталити в студию. О, блин, капец. Нас победила какая-то самоблок. Я никак не могу бруталити сделать. Ну, вроде я уже показал, как бы, этот, как называется? Рентген. Я уже рентген показал. Так что осталось только бруталити. Сейчас в обычную битву тогда зайдем. В обычной битве покажу. Ой, блин, вышел ничего. Сейчас. А, нет, не вышел. Показал, что вышел из игры. Так. Сейчас мы. Ну, персонаж... Он еще вот, когда с ним персонажи внешнего мира ставишь, неважно, алмазных, там, даже бронзовых, есть же ящеры там вот эти. Кто там еще бронзовый из внешнего мира, не помню. Напишите в комментариях, кстати, кто там еще из внешнего мира. Бронзовый именно. Ну, вроде ящер. А кто еще и бронзовый там?
Все, вроде ящик. Да неважно, вот, в общем, с ним ставишь любого персонажа внешнего мира, и есть какая-то вероятность, что когда он поменяется, в противника долбанет молотом Шаукан, типа кинет его, когда Шаукан поменяется на кого-то другого. Потому что, ну, это жестко. А, я забыл про этого Люкана, блин. Про этого дебильного Люкана, как он задолбал. Ё-моё. Короче, я предлагаю на нем сделать бруталку. Не получится! Ай, блин! Ладно, опять сделаем этот рентген. На тебе, улица. Хватит всю улицу. Нет, блин, я на это могу не то чтобы вечно смотреть, но мне этот рентген так нравится. Так, кто у нас там? Люкан Круготина, да? Ну все, мы не поднимемся. Ну, все на этом. Дяденьки сделаем бруталку. Не, Люкана нам надо. You suck. Ну не убивай, ну пожалуйста. Слава Богу. Да, ну вот наконец-то. Вот бруталка. На нафиг. Вот поэтому все и хотят Шаукана. Ну все, спасибо за просмотр. Я заканчиваю свое видео.